Ребят, всем привет! Мы летим в Египет, в Хургаду, и в этом видео я покажу, как можно разнообразить неделю отдыха в Хургаде, чтобы не только лежать на пляже и у бассейна, а увидеть по максимуму все самые интересные и возможные места за такой небольшой срок. Сегодня очень ветрено, и на пляже, честно сказать, очень холодно. Это челюсть акулы. Когда мы прилетаем в Египет, на все экскурсии мы ездим только от Империи туризма, так как это проверенное для нас за годы агентство. Мы пробудем здесь всего неделю, но я честно скажу, что экскурсии мы выбрали такое количество, что я просто не представляю, как все успеть. Но хочу именно с ними как можно больше в интересных и красивых местах побывать. Плыви, плыви, плыви. Такой классный жилет мы купили. Вот выпустила уже ее одну, да, Доц? Плыви, плыви, плыви. Мы нашли теплый бассейн. Кто приплыл? Это приплыла большая акула. Сегодня у нас, раз такой ленивый день, идем сейчас в главный ресторан обедать. Алиса нам цветов собрала. И покажу вам обед в отеле Golden Beach. Да, и будем мороженое есть. Мороженое ты будешь есть, если ты хорошо покушаешь суп. Ты что, это все съешь, Алиса? Да. Я думаю, что нет. Ну, в принципе, обед нормальный, выбор большой. На улице что-то жарят, салатов много, мяса немного, но есть рыба, есть курица. Голодными не останетесь. Вот что ты творишь, а, ребенок? Смотрите, какая красота повсюду. Кто нашел мороженое у мамы? Мы очень устали после этого перелета и переезда из Бухареста в Кишинев. И сегодня уже, наверное, наш вечер подошел к концу. Идем еще поужинаем и спатеньки, потому что завтра рано утром мы уезжаем в Луксор. Раннее утро, и это наша дорога в Луксор. Утро еще прохладно, Алиса еще в колготках, пока что не хочу раздевать, да? Так классно, мы здесь практически одни, да? Удивительно, вообще никого нет. Может быть, потому что мы приехали очень рано утром, раннее утро. И если вы путешествуете по Египту и едете в Луксор, то обязательно заедьте в Дендеру. Мы сейчас здесь находимся. Это храмовый комплекс, посвященный богине плодородия Хатхор. Это место разных религий. Древней языческой поклонения. Римский орел. А где у нас Алиса? А? Где Алиса? Ты нашла проход второй? Класс. Птицы поют, воробьи. Смотрите на стены. Я вот так пройду, покажу. Поднимаемся на крышу. Проходи, Таюсь, я за тобой иду, потому что здесь узко. Вот сейчас мы идем по крыше храма, мы поднялись на крышу храма богини Хатхор. И он, конечно, очень огромный, такое колоссальное сооружение. Я вам показала эти колонны и вход, как мы поднимались, сколько этих росписей древних на стенах. Тая очень много знает у нас по Египту, она у нас такой юный историк. Знает даже такие какие-то вещи, о которых я не знаю, не слышала и не знала раньше. Дендера находится на западном берегу Нила, напротив города Кена. И ехать из Хургады сюда примерно 250 километров. А дальше наш путь будет лежать в Луксор. К храму Амон-Ра. Вот в чем разница индивидуального тура и группового. В этом видео я также оставлю вам список экскурсий весь. И, конечно, выбор огромный, вы посмотрите и в любом случае найдете что-то на свой вкус. Но, как для меня, будучи в Хургаде, обязательно советую всем посетить Луксор, ну и, конечно же, Каир, пирамиды.
Я за рулем и здесь. Позади нас находится храм царицы Хатшепсут, и она единственная, кто был похоронен в долине царей, а не царицы. В этой части храма было бальзамирование. Заупокойный храм Хатшепсут находится на западном берегу Нила в городе мертвых. Он очень хорошо сохранился. В Египте нет храма, похожего на этот. Он является, безусловно, самым внушительным сооружением западных Фив. Мне кажется, это место по посещаемости даже более посещаемое в Египте, чем сами пирамиды. Посмотрите просто вот туда. Хорошая идея, что мы тебя нашли. Да. Сейчас мы поедем в музей камня, ну и потом обедать. Обед у нас где будет? На берегу Нила. Держись только крепко, хорошо? Вот это все ручная работа, и здесь можно что-то купить. Можно посмотреть, что тут есть? Смотри, конечно. Еще одно место, обязательное к посещению, это колоссы Мнемнона. Шли, Таюся. Идем. Стой, машина, Алиса. Мы приехали вот в такой ресторанчик на берегу реки Нил. И сейчас будем обедать. Занимайте столик именно на берегу. А после обеда мы поехали в Карнак. Мы приехали в Карнак во второй половине дня, а основная масса туристов приезжает сюда с утра. И поэтому сейчас вот так классно, и мы здесь тоже практически одни, людей очень мало. Лайфхак. Все сейчас на другой стороне Нила. Это самый большой колонный зал в мире, 134 колонны здесь. Сзади меня эти высокие колонны — это обелиски. Раньше их верхушка была покрыта золотом, но позже их как бы ограбили, и вот это золото сняли и отвезли в другие храмы и в другие места. И на этом обелиске, на этих двух обелисках описано конкретно все о Амоне-Ра, потому что сам храм построен в честь него. Высота каждого обелиска 30 метров, и вот они стоят без фундамента. Как это возможно, не знаю, но идеально ровная поверхность вот здесь снизу. И вес этого обелиска 340 тонн. Обелиск высечен из цельного камня, и по Нилу его везли 360 километров из города Асуан. Мама, что он кричит? Есть хочет, а у нас ничего нет. Алиса, не лезь к нему в лицо. Позади меня жук-скоробей, и нужно здесь загадать желание и обойти его 7 раз. Говорят, что сбудется. В адскую жару под палящим солнцем мы, конечно же, не могли не обойти эти круги, чтобы загадать желание. Сегодня наш 3-й день отдыха, и он пройдет на острове. Где Алиса спряталась? Ты что, ты вылезешь оттуда сама? По пути на Парадайз мы даже повстречали дельфинов. Эти крабики, они такие щекотные, вылазят прямо на руку сейчас. Вон он. Ты его роняешь. Нашли единственное место, где более-менее нет ветра, потому что там вот качеля, которая в воде, просто порывы ветра уносят. Вода сегодня прохладная,
И людей много здесь отдыхает на этом острове, но не купается абсолютно никто. Одного мужика видела, да. Крабик! Крабик, Алиса, да? Алисе очень понравился крабик, да? Он у тебя вылазил на ручку, на ладошку, да? Да. Возвращаемся в Хургаду, сейчас не так ветрено и даже можно позагорать на яхте. А Тая даже у нас поплавала с маской. Мы не рискнули, для меня вода была холодная очень. День пролетел и наступил вечер, будем отдыхать. Водичка здесь горячая в этом бассейне. Это один из немногих бассейнов с подогревом тут. Еще в нашем отеле есть вот такой вот аквапарк. И сейчас мы с Алисой пойдем на горки. Я и здесь. Ребят, всем привет! Сегодня обеденное время, и у нас по плану джип-сафари в пустыню к бедуинам. Этот день принес всем массу удовольствий. Мы гоняли на джипе по пустыне, песок этот летит в глаза. Вообще такой кайф, скорость. Делали разные остановки, вскарабкивались с детьми наверх, вот так вот по песчаному бархану. Песок был абсолютно везде. У меня вся помада в песке. Алиса на попе съезжала с горки. Как куснет. Он куснет, не надо трогать, хорошо? Алиса, как всегда, нашла себе подружек, маленьких бедуиночек. А вот здесь, сейчас покажу, в печи пекут настоящий бедуинский хлеб. Вкусно. Рыба, картошка, мясо, все. Рыба тоже? Держи. Я такие же не ела. Вкусненько? На, будешь еще? Алисины восточные танцы. Аплодируют ей абсолютно все. Один из дней – это, безусловно, Каир. В моем плейлисте «Египет» вы найдете очень подробное видео по Каиру и пирамидам. Ку-ку, пойдем дальше. Мы сейчас пройдем вокруг, и там будет вид на 3 пирамиды вместе. На Хеопса, Хефрена и Микерина. А ты видела лошадок? Затая пирамида Микерина. А вот и сфинкс. Алиса говорит, у меня болит шея, хочу кушать, хочу спать. И мультик смотреть. И мультик смотреть, да? Я, походу, ничего тут не интересует. Но она маленькая еще. Мы уже купили себе 2 кошечек в отеле. Тая уже себе нашла, да? Да. Сегодня утром, когда мы только приехали в Каир, было очень холодно, мы эти шубы с собой взяли. И сейчас, когда мы уезжаем, вышло солнышко. И сейчас мы едем кушать. С погодой у нас как всегда. Утро 5-го дня нашего тоже пройдет в море на яхте, но не на простой, а на лодке с прозрачным дном. Всем доброе утро. Мы приехали в порт Хургады и сейчас будем плыть на батискафе. Это лодка с прозрачным дном для того, чтобы детям, Алисе особенно, показать рыбок, потому что она не ныряет, и мы еще за неделю ни разу нормально с маской не поплавали из-за ветра. Вот так это все выглядит. Здесь такие сиденья специальные, народ рассаживается и наблюдает в эти окна огромные иллюминаторы за рыбками и за подводным миром Красного моря. И я скажу, что если у вас есть маленькие детки, обязательно свозите их вот в это место. До свидания, акула. За Алисой смотри. Тая решилась, но вода прохладная достаточно. Градусов 18. Я последний раз прыгнула, иду обратно, безумно холодно на самом деле. Для нас готовят вкусную итальянскую пиццу в итальянском ресторане.
Тая взяла мороженое себе. Через пару часов мы уже уезжаем. Вот этот жилет на Алисе, это лучшее мое приобретение за последний год. Я его купила в секонд-хенде возле нашего дома в Одессе за 8 гривен. Шикарная штука. Не Китай. И здесь застежечки вот эти вот под мышками. Все держит. Ребенок отлично вообще на воде держится. Супер, да? Да, Майя, пойдем. Идем плавать, да? Идем. Вот так активно пролетела просто эта неделя. Холодная? А? Мне кажется, уже холоднее, чем в тех бассейнах холодных. Кто-то сгорел у нас сегодня. Это же не печущий крем. Кто краснее называется? Щеки Алисы? Или папа? Нет. Нам пора улетать. Время здесь почему-то всегда очень быстро заканчивается. Но мы обязательно вернемся еще. До скорых встреч!